целую нежно, голову склоня, ей миллионы женских рук любимых. Их 10 добрых пальцев для меня, как 10 перьев крыльев лебединых. Я знаю эти руки с детских лет. Я уставал, они не уставали. Им маленькие свой великий след они всегда и всюду оставляли. Проденув нитку в тонкую иглу, они все порванное в нашем мире сшили. Потом столы накрыли и к столу, они всю землю в гости пригласили. Они для миллионов хлеб пекли. Я полюбил их хлебный запах с детства. Во мне, как в очаге, огонь зажгли те руки, перепачканные тестом. Чтобы земля всегда была чиста, они слезой с нее смывают пятна, как живописец чистого холста, фальшивый штрих стирают аккуратно. Им нужно травы сметывать в стога, им нужно собирать цветы в букеты. Так строится бессмертная строка из слов привычных под пером поэта. Когда приходит трезвостью беда, когда приходит радость опьяняя, я руки эти женские всегда целую, низко голову склоняю.